Офигенно пишет качество. Ну, это родная, то, что GeForce идет, GeForce Experience. Она офигенно пишет. Что с ней, что без нее. На уровне дров пишет, поэтому четко получается. Но эти, видишь, программки все равно тормозят, что фрап, что подникам все равно хуже становится с ними. А вот дрова пишут офигенно. Чем просыпаюсь? Волк, ты снимаешь? Ну, я хочу посмотреть, как ты выйдет. Сам себя не похвалишь, никто не похвалит, да? Синьки все. А, наша респа, волчара. Один на нашу респу. Мешки редко Я идет. ставлю сейчас на один. На один заходите быстрее. Блять, это откуда? На кухне подкиньте один пальцем, там есть на кухне. Интересуется. В синьке. Блять, окно. Дед, я проебал окно. Окно! Площадка. Крим залезает слева. Восьмерка. Далеко На ушел. большом. Хорош. Хорош. Тебя резнули. Малый. Нифига он, сука, пришел. Около на большом. У малого, у малого. Не вижу его. Хорош. Ну вот. Все так же? Мгм. Сейчас Лаша, выкуну. И кордон. Не вообще. Волк там есть. Он все Не есть. ходите быстро, блядь, что вы сразу Есть. На восьмерке медик. Убейте его. Через стену. Пенька есть. Крим, ебашь. куча. Крим, Я понимаю. Синька, с респы медик сейчас пойдет. Крим, не иди. Ну, блин. А, ну, бомба. Ты могу листнуть на респект? Нет. Я вижу уже чувака. Где он, дед? Есть резус-то. Что он? Конечно. Волк, тебя резнули, Денис. Спасибо, дружище. Что, погнали классику еще раз. Погнали. Да надо ее делать, пока мы раунд не сольем. Мгм. Ну что ты, Назарки, вернись. А сзади инженер. Есть штурмовики, бейте там инженеров вперед. Да, много сзади. Блядь. Сзади входят, сзади. Ох, Помогите, Да пиши. что это? На компах. Что вы, пацаны? Иди сюда. покоцал. Блять, на мешках мертвый мет. Ему один раз попасть. Ну, Да ладно. Еще инфа есть? Где твой инженер? последний остался. Нас на респе. Кордон, мин. Знаешь, как дурак мину поставил. Стал бубр. Так же, пока не... Конечно, так же, что. Понял, Летян? Да что вы сели друг на друга-то, господи.
Давай, волчара. Граната поставлена. Включи мешки. Конечно, я тебя неправильно говорю. Главная победа, да. Это... Фраги на паблике набирать будем. На нашей респе есть. Осторожно, граната. Че, подсадить тебя, Сань? Ага, ты побежал. Арка. Дайте мне бронь. О! Хорош! 2 метра осталось, пару. 2 метра осталось. Сетка. Покоцанный. Ах, убудеть. Хорош, ведь спас, бля, перезарядка была. Так же пошло. Ну что, давайте еще раз классику. И 6 Да, классика. Рынок очень много, рынок много. Арка рашит, арка рашит. Закидывайте там гранатами было, всеми блядь. делами. Можешь Ой, меня на резнуть, кухне. Саня? Ай-яй-яй, на Иди сюда. кухне. Заспамил, гад. Блядь, кто так далеко Резни, убежал, резни. Крим? Резай меня. На пропете резай, можешь резнуть. Не смейте Парк, сливаться, резай. пацаны. Резай, быстрее. Ну, Молодцы. Один раунд тебе разрешил, всё. С респи А наши ты едут. пишешь, Вов, не да? выходите на него, пошлите бомбу поставим, чего, блядь, что? Нифига На респи себе. остался он. Красава. Давайте напряжемся. Я видео записываю. Сколько сейчас видео записывает человек? Осторожно, граната. Парапет. Единица. Только не лезьте, как в тот раз. это ж Чем начнём. уходи, уходи. Просто кухню отберите, пацаны. Кухня. Блядь, кухня. подъем есть. Всё, всё. Авария. Нахуй вы там снимаете? Хорош, Отлично. Серёг. Подкат! Блядь, за что? Давай, дожимаем их. Опашка идет. О, Ой-ой-ой. Ну все. На траве последний. Как я этому антихед снял, да. Клин, давай. Молодцы. Третий хэт. Ну где он бегает там? На траве, я сказал. До ящика. Подсадка на аллее. Артефакт. Да ешьте его, ешьте. А зачем же? За ящиками стоит. Пацаны. Иди, стреляй в меня. Все, молодцы. Я под ствол хотел кинуть, у меня под ствол. Выложите в нашу группу только ВКонтакте и на форуме, на нашем. Можно было даже слить. А, еще раз.